Поздравляем сегодня героев отцов, всех военных, трудящихся тыла. Поздравляем проливших за Родину кровь и отдавших последние силы. Соболезнуем павшим, им память навек, и на все времена, в сердце нашем. Поздравляем с победой сегодня и тех, кто в числе без известия пропавших. Поздравляем сегодня, кто с нами сейчас, вас заботами пусть окружают ваши правнуки, внуки и сыновья, все те, кто вас любит и знает. Мы поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли.